пойдем, не хочу. Светится. Ну, кстати, по-моему, нельзя. Нужно немножко подзарядить, ребят, и перейдем, наверное, к нашим интерактивчикам. Да, вот в жизни роман. И вот они, 10, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хочется все и сразу. И хочется, конечно же, оказаться в этой большой колонии. Друзья, и
пространстве, сделать яркие фото и получить их в мини-приложении фестиваля. Короче, участвуем в велопараде уже 10-й год подряд, и нам всегда очень нравится, мы всегда с полным портфелем подарков уходим, и все круто в этом году. Спасибо, Сергей Семенович, я голосовал всегда за тебя. Спроси Рюрика на Тверском бульваре, кто лучше всех танцует твист и рок-н-ролл, кто лучше всех играет прессы на гитаре. На это каждый ответит, конечно, Вася. Вася, Вася, но кто его не знает? Вася, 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 стиляга из Москвы. Стиляга из Москвы, стиляга из Москвы, стиляга из Москвы. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot singer. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. Нам так нравится, мы сейчас с подругой приехали сюда, из Москвы, правда, заехали. Спасибо большое за мероприятие. Нам очень нравится, правда. Мне очень понравился этот день, мне нравятся велосипедисты, мне нравится джаз компании Dixie. Да, Dixie, Приходите победили, только Dixie к нам. будет лучше всех. Да. Дикси! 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 Покупайте только у нас реклама. Почти. Иди выбирай. Согласен с тобой, я очень. Пожалуйста, значки велофестиваля.
хорошо слышно? Вот здесь, да? А здесь что-то не очень. Меня хорошо слышно? Окей, СССР с нами. Ребята, резь на ногах. Вниз. Вот такого нет. Так. Вниз. Сделайте что-нибудь с микрофоном, пожалуйста. Спасибо. Чуть быстрее. Право, 2 раза лево. Темп! Маленькая моя, чуть сам не сбил, как же был красавчик. Кот изволит. А, здрасте.
Давай левее. Московский институт стали и сплавов. В одном месте. Так, вы точно еще не устали?
А ну да, мы же ногами работали. Теперь работаем руками и поем вместе еще бомбина! А че так тихо шумим? И руки! Только ветер буйный поет за головой. Чио-чио-сан, я хочу быть с тобой. Только волны бьются, а берег крутой. Чио-чио-сан, я хочу быть с тобой. Руки в небо! Хорошо! Молодежь, красавцы! Это Сан-Франциско, город в стиле диско. Это Сан-Франциско, тысячи огней. Это Сан-Франциско, город полный риска. Это Сан-Франциско, made in USA. Yeah, London, goodbye. Лондон, прощай, я здесь чужой. Лондон, goodbye. Лондон, прощай, пора домой. Лондон, goodbye. Лондон, прощай, я здесь чужой. Лондон, goodbye. Лондон, прощай, пора домой. Лондон, goodbye. Друзья, сегодня 18 мая. Это центр Москвы. А значит, что московский Весенний велофестиваль объявляется Спасибо, что вы были с нами. Спасибо за вашу теплоту. Спасибо за ваше терпение. Друзья, кто придет в следующем году? А кто придет еще со своим другом? А кто придет с новеньким велосипедом? Круто. Ну что, друзья, действительно, мы благодарим каждого из вас. Нам нужно все-таки уже время чуть более 5 часов открывать Садовое кольцо, основное движение. Я очень надеюсь, что велосипед станет вашим основным транспортом этим летом. Это правда, друзья? Вы красавчики, мы любим вас! Друзья, до встречи на следующем